Что такое свобода, если невозможность выбора места, где хочешь жить? Построить свой дом на берегу далекого озера, в лесу, в чистом поле. Как жить вдали от цивилизации, но в комфорте, без кондиционера, но в прохладе, без центрального отопления, но в тепле? Вообще идея построить автономный экодом пришла еще тогда, когда я занимался космосом, то есть оптимизацией систем жизнеобеспечения на станциях «Мир» и «Салют». Идея была такая, что любая семья со средним достатком в течение сезона могла бы такой проект реализовать. Этот дом построен был за 3 месяца, значит, площадь его 80 квадратных метров, он рассчитан на проживание, так сказать, 2 человек. В принципе, если семья большая, 4-5 человек, добавляется лестница, на 2-м этаже делаются 3-4 спальни. Те расчеты, которые я делал, они подтвердились. Эксплуатация этого, я тут жил фактически 3 года. Значит, зимой, для того, чтобы его протопить, в принципе, на одной руке сутки заносишь охапку, протапливаешь эту печь на реактивной тяге. После протопки еще, значит, 2,5-3 дня держит тепло. Соломенный экодом круглый, как каравай. Такая конструкция не отдает тепло, и ветра ее обтекают, а не продувают насквозь. Дом возведен в деревянном каркасе, который является древней системой под названием «Башня силы». Это 12 столбов, которые стоят на радиальных лучах перекрытия. Стены толщиной около полуметра из ржаной соломы, снаружи и изнутри заштукатурены глиной. Крыша из тростника. Внутренняя отделка круглого дома из дерева. Ветряк на крыше и солнечные батареи служат для получения электроэнергии.